Я проснусь ненароком, в электричке, везущей мое тело куда-то, по тоннелю метро. Что-то колет под боком, я сегодня везучий, все приметы чреваты, острием под ребро. В моем плеере хаос, в разнобой выпадают однотипные песни, ностальгия, печаль. И других не осталось. Что ж я, выведен в аут, хоть и больно, но честно, но все-таки жаль. Нет, это не слезы, это все аллергия. Я скажу тем, кто спросит, про искрящийся глаз. Электричка уводит мои ветхие силы, мою редкую просить, хоть бы скрыться сейчас, раствориться в пространстве. И в толпе многоликой переделать маршруты, переставить пути. Я под ночь буду пьянствовать и зачерпывать вилкой холодеющий утром завтрак из ассорти. В электричке я снова полусонный присяду, чтобы снова проснуться ненароком на миг. Снова утро в оковах, снова быть третьим к ряду. Я не чувствую пульса, сон подавит мой крик.